Это наш сорт. Зеленая борода. Когда цветочки распускаются, то на нижних трех лепестках край зеленого цвета. Затем он растягивается, вот подрастает, и зеленца пропадает, и край становится лимонным. Сорт хорошо цветет. На цветоносах имеет много бутонов всегда. И за счет того, что нижние лепестки зеленые, цветки очень долго держатся, до месяца.